Слово для выступления предоставляется стороне ответчику, постоянному представителю Джохор Кенеша в Конституционном суде Исранов Самат Хуштабекович. Саламатсыздар, уважаемый Турага, уважаемые судьи Конституционного суда, уважаемые стороны. Джохор Кенеш Кыргызской Республики, проанализировав ходатайство Аны Арбаева о проверке Конституционной части 3, 1 и 3 статьи 95 Уголовного процессуального кодекса Республики и считать приведенные в нем доводы необоснованным, а требования обращая стороны не подлежащим удовлетворению по следующим основаниям. В соответствии с частью 1 статьи 1 Конституции Кыргызская Республика правовое государство. Деятельность государства основана прежде всего на верховенстве права, режиме законности, признании и соблюдении прав и свобод человека и гражданина. В соответствии с частью 2 статьи 24 Конституции Кыргызской Республики, Кыргызской Республики все равны перед законом и судом. Эта конституционная норма закрепила неотъемлемым элементом конституционного статуса человека и гражданина Кыргызской Республики как принцип равенства всех перед законом и судом. Данные конституционные принципы корреспондируются с положением статьи 26 Международного пакта о гражданских и политических правах, которыми закрепляется гарантия права каждого человека на равенство всех перед законом и на равную защиту закона. Согласно части 1 статьи 57 Конституции, каждый считается невиновным в совершении преступления или проступка, пока его виновность не будет доказана в предусмотренном законом порядке и установлена выступившим из законной силы переговором суда. Нарушение этого принципа является основанием для возмещения материального ущерба и морального вреда в судебном порядке. Конституционный суд в своих решениях неоднократно раскрывал конституционные нормы, закрепленные в части 1 статьи 57 Конституции, согласно которой признание лица виновным в совершении преступления допускается лишь на основании выступившего в законную силу обвинительного переговора суда, вынесенного в порядке, установленным законом. В соответствии с частями 1 и 3 статьи 95 УПК предусматривается, что выступивший в законную силу переговор, а также выступивший в законную силу другое решение суда по делу, разрешающее его по существу, обязательно для всех государственных органов, организаций и граждан в отношении как установленных обстоятельств, так и их правовой оценки по отношению к лицу, которому они вынесены. Тем самым данное положение не препятствует отмене изменению переговора и других решений суда в апелляционном кассационном порядке по новым или вновь открывшимся обстоятельствам. Выступивший в законную силу переговор суда, которым решен вопрос о возмещении материального ущерба или морального вреда, обязательно этой части для суда при рассмотрении дела в ходе гражданского судопроизводства части вопросов нерешенного в порядке уголовного производства. Также в соответствии с частью 3 статьи 70 Гражданского процессуального кодекса Республики отмечается, что вступивший в законную силу акты суда по уголовному делу обязательно для суда, рассматривающего дело о гражданском последствии действий лица, в отношении которого состоятся акты суда, по вопросам, имели ли место эти действия, совершены ли они данным лицом. Предюция является обязательностью для всех судов, рассматривающих дело, принять без проверки доказательств факты, ранее установленные выступившие в законную силу судебным решением по другому делу, в котором участвуют те же лица. Основная задача при уголовном процессе также состоит в исключении противоречий между судебными актами, которые ранее были установлены и зафиксированы судом, выступившим в законную силу переговором суда, а также выступившим в законную силу другим решением суда по делу, разрешающим его по существу. Таким образом, части 1 и 3 статьи 95 Уголовного процессуального кодекса Республики направлены на обеспечение верховенства права, правовой определенности и эффективности правосудия, не нарушая презумпции виновности, права на судебную защиту и иные конституционные гарантии. Выявлены заявителем риски, связанные с текстом нормы, с потенциальными ошибками правоприменения, которые устраняются механизмом судебного контроля и пересмотра, предусмотренным статьям УПК Кыргызской Республики и конституционным порядком. Конституционный суд Кыргызской Республики в своем решении от 4 июня 2025 года отмечает, что в ходе расследования и судебного разбирательства уголовных дел нередко возникают процессуальные ситуации, связанные с множественными эпизодов участием нескольких обвиняемых в одном производстве, а также иными сложными конфигурациями уголовного преследования. Также институт соглашения о признании вины в порядке статьи 504 УПК допустимым в рамках конституционных
правопорядка, поскольку обеспечивается правовая определенность, достигается необходимый баланс между эффективностью уголовного преследования и защитой прав обвиняемого, а также реализуется процессуальная экономия. Необходимо отметить, что Конституционный суд Кыргызской Республики в высшем указанном решении отмечает, что правовая основа данного института закреплена в статье 142 УПК, который предоставляет следователю, судьи и суду право на выделенное уголовное дело в отдельное производство. Указанная норма одновременно устанавливает пределы применения этого процессуального инструмента, прямо закрепляя это выделение допустимо лишь условий, что она не повлечет нарушение полноты, всесторонности и объективности уголовного судопроизводства. Соответственно, статьей 287 УПК в судебном разбирательстве дело все доказательства подлежат непосредственному исследованию. Суд заслушивает показания обвиняемого, потерпевшего, свидетелей, заключение эксперта, осматривает вещественные доказательства, оглашает протоколы и иные документы, проводит другие судебные действия по исследованию доказательств. Переговор суда может быть основан лишь на тех доказательствах, которые были исследованы в судебном заседании, либо получены в результате депонирования доказательств. На основании статьи 71 Уголовного кодекса Кыргызской Республики возмещение материального ущерба и компенсация морального вреда применяется судом независимо от освобождения лица от уголовной ответственности, либо наказания по основаниям, предусмотренным данным кодексом. При этом суд, рассматривающий дело в порядке гражданского судопроизводства, сохраняет полномочия исследовать и разрешать те аспекты вреда, которые они не были предметом рассмотрения уголовного процесса. Такой подход не нарушает конституционные права сторон, включая право на судебную защиту, поскольку обеспечивает баланс между принципом правовой определенности и правом на справедливое судебное разбирательство. Тем самым оспариваемая норма не исключает возможность обращения в гражданский суд для защиты имущественных интересов потерпевшего и не возлагает на уголовный суд обязанность исчерпывающую решать весь объем имущественных требований в рамках уголовного дела. На основании изложенного в руководстве статьи 34 Конституционного закона Кыргызской Республики о Конституционном суде Кыргызской Республики просим ходатайство Анарбаева о проверке конституционности частей 1 и 3 части 3 95 Уголовного процессуального кодекса Республики оставить без удовлетворения, поскольку не является противоречащим частям 1, 3 и 4 статьи 57 Конституции Кыргызской Республики.